меня сегодня для вас вот такая модель для девочки. Два цвета. Сочный розовый цвет, подошва, полосочка, впереди полосочки. И нежно-розовый цвет. Два цвета великолепно сочетаются друг с другом. Вот такая модель у меня сегодня для вас. Здравствуйте, уважаемые подписчицы и гости моего канала. Предлагаю сегодня вам вот такую модель. Два цвета великолепно между собой сочетаются. Сочный розовый цвет и нежно-розовый цвет. Теперь замерю ее. Примерно 10 сантиметров. Это модель уже для зимы, для холодов, так как внутри двух подошв у меня фетр. Если вам понравилась такая модель, оставайтесь вместе со мной и вяжите вместе со мной. А я начинаю. Для работы мне понадобятся нитки двух цветов. Вот это маленький клубок. Это у меня осталось только для канта, вот этого для бортика и для верхнего канта. Подошва у меня уже связана. Поэтому вам нужно учитывать, что клубок должен быть где-то в 3 раза больше на 2 пинетки. Основной цвет это нитки розового цвета. Толщина нити примерно 130 метров на 50 грамм. 3 крючка. Первый крючок, крючок номер 2. Этим крючком я буду вязать подошву и мини-бортик. Крючок 2,25 я буду вязать все остальное, начиная от бортика и заканчивая верхней частью пинетки. Крючок маленького размера это спрятать хвостики или очень сильно затянутые петли, где очень сложно большим крючком, например, подобрать петлю. 2 маркера для центральной части пинетки. Фетровая стелечка, которая будет располагаться между подошвами, между верхней и внутренней подошвой. И ножницы. Вязание я начинаю с подошв. У меня их 2. Одна сочно-розовая, другая нежно-розового цвета. Вязала эту подошву крючком номер 2. Состоит подошва из 17 воздушных петель. На моем канале вы можете посмотреть вязание такой подошвы. Самое свежее видео это когда я делала эксперимент на примере вязания подошвы 17 воздушных петель. Там вы тоже можете посмотреть. Этим крючком я также буду вязать мини-бортик, чтобы мне было удобно взять поперечные петли. Начну я вязать с внутренней подошвы. Внутренняя подошва у меня нежно-розового цвета. Беру подошву таким образом, чтобы лицевая сторона подошвы была от меня, а ко мне лицом изнаночная сторона. Вот по хвостикам можно видеть, я их не убираю. Начинаю я вязать с условной середины. Условная середина это вот эта точка, поднимаюсь наверх и вкалываю крючок, вот как раз крючком с изнаночной стороны. Гриф от меня, крючок ко мне. В рядом стоящую петлю вновь вкалываю крючок и образовывается вот такой хвостик. Провязываю вместе, закрепляю. Теперь процедура будет всегда повторяться. Вторая петля теперь будет служить у меня как первая. И в рядом стоящей вновь формирую вот такой уголок. Провязываю вместе столбик без накида. Так это будет повторяться до конца, пока я не провяжу полностью весь ряд. Это несложно. Вот так. Вот он образовывается мини-бортик. Он прям очень ровный, 90 градусов. Вот за эти петли, за свободные петли, которые у меня остались, я буду привязывать вторую подошву и делать вкладыш фетровый. А вот за эти петли, которые новые сформировавшиеся петли, я буду вязать бортик. Итак, я провяжу до конца мини-бортик и покажу вам следующий этап работы. Я почти провязала полностью мой ряд мини-столбика. У меня осталась последняя петля, это соединительная петля. С первой петлей делаю соединительную петлю и петельку делаю немножко побольше. Крючком номер 2 я больше вязать не буду. Я перехожу на крючок 2,25. Закрепляю и из этой же петли начинаю формировать основной столбик столбиками без накида. Мне нужно провязать один ряд нежно-розовой нитью, и я вам покажу следующий ряд, как я буду переходить на нить другого цвета. Первый ряд почти готов, и я перехожу на нить другого цвета, закрепляю ее и буду из этой же петли провязывать вновь петлю. Нитками такого сочно-розового цвета мне нужно провязать 2 ряда. Одновременно ввязываю хвостик вязания
Вот так. Я провяжу 2 ряда и покажу вам следующий ряд. Я вновь перехожу на нитки нежного розового цвета, подбираю петельку, закрепляю ее. Вот этот кусочек нитки мне тоже понадобится для того, чтобы закрепить ряд, чтобы он не распустился. Из этой же петли вновь формирую петлю и также буду провязывать 2 столбика без накида, 2 ряда. Вот я немного ввязала уже в вязание, отрезаю эту нить. И буду продолжать 2 ряда нежно-розового цвета. Я провяжу эти 2 ряда самостоятельно. Это будет 4 и 5 ряд. И покажу, как я вывязываю 6 ряд. Я провязала 5 рядов, чередуя нитки. И приступила к вязанию 6 ряда. В 6 ряду я отметила маркером центральные 20 петель. Петли под маркерами в работе не участвуют. Я сложила по самому центру на серединку. И отметила с каждой стороны по 10 петель. Провязала уже до маркера, потому что это абсолютно одинаковая процедура. Столбики без накида. Довязываю последние петли. Маркер снимаю. Петлю под маркером провязываю столбик без накида. И со следующей петли буду убавлять 4 раза. Вот в интервале до следующего маркера. Петля состоит из 2 частей. Вот я за переднюю часть, за переднюю долю беру 1 раз. И 2 раз за половинку провязываю вместе столбик без накида. Следующие 4 петли это будет интервал между убавлениями. 1, 2, 3, 4. Вновь убавление. Вкалываю крючок в середину петли, подхватываю крайнюю половиночку. Еще раз одну в следующей петле, чтобы у меня вот так было. Провязываю вместе столбик без накида. Интервал 4 петли. 1, 2, 3, 4. И вновь убавление. Вот таким образом. Я провяжу еще 2 убавления и провяжу мой ряд до конца. Потом я вам покажу следующий этап работы. Ну вот бортик готов. Он состоит из 6 рядов. 5 рядов чередую нитки разных цветов. И в 6 ряду я убавляю 4 петли. Посмотрите, как красиво смотрится. За счет убавления петель мысик становится закругленным. Закончила ряд, оставила нить, сформировала петлю последнюю, так как все 72 петли у меня в работе. И маркером отметила центральные 32 петли. Эти 32 петли у меня будут для мысика, продвижения и углубления мыса. Начало мыса, увеличение петель и продвижение к язычку. Мыс у меня будет состоять из 8 петель. От 32 отнимаем 8, будет 24. 24 петли это петли на 2 стороны. Прибавление и плюс до маркеров. 24 поделить на 2 будет 12. С 13 петли я начинаю вязать, но не за полную петлю, а за заднюю часть, за заднюю долю, чтобы образовался вот такой вот симпатичный кантик. Итак, с 13 петли 2, 4, 6, 8, 10, 12. Вкалываю крючок в середину петли и буду вязать вот таким способом, только из середины петли, за половинку. Закрепляю и из этой же петли вывязываю вновь. Это будет первая петля. 1, 2, 7 и 8. Одновременно вязала хвостик. Вот это у меня середина. Чтобы быть уверенной, что я на середине, я обязательно проверяю с другой стороны. У меня также должно быть 12 петель. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Все отлично. Я ровно на середине. Продолжаю вязание. Вязание мыса будет провязываться не за полную петлю, а из середины. В середину вкалываю крючок и делаю первую соединительную петлю. Вторая соединительная петля. Разворачиваю вязание без петли подъема, нитью перекрываю первую петлю и со второй петли начинаю вязать. Этим самым я буду прибавлять петли. Два, 3, 8,
и 9. У меня теперь в работе 9 петель. С другой стороны точно так же в середину петли вкалываю крючок, подхватываю нить, первая соединительная петля и вторая соединительная петля. Разворачиваю вязание. Это уже на лицо и уже хорошо видно 2 петли. Первая петля и вторая. Вот со второй петли я пока буду вязать, потому что я прибавляю петли. 1, 2, 10. 10 петля. Я уже прибавила 2 петли. Я планирую, чтобы у меня на мысе на центре было 12 петель. Я провяжу самостоятельно до 12 петель и продвигаюсь дальше к маркерам. Вот посмотрите, что получается. Я провязала еще один ряд, набрала 2 петли, и у меня теперь на мысе 12 петель. Этого мне достаточно, и больше я прибавлять не буду. Я по-прежнему провязываю первую соединительную петлю, ее можно уже делать тугую. Вторая соединительная петля. Разворачиваю вязание и начинаю вязать с 3 петли. Нитью я перекрываю первую петлю. Вот это вторая, и я буду вязать с 3 петли. 1, 2, 11, 12. По-прежнему 12 петель. С другой стороны вкалываю в середину петли крючок, подхватываю нить, первая соединительная петля и вторая соединительная петля. Разворачиваю вязание. Здесь уже очень хорошо видно. Первая петля, вторая петля. И я буду вязать с 3. Вот она, 3 петля. 1, 2, 10, 11 и 12. Мыс у меня остается по-прежнему с 12 петель, и я только продвигаюсь к маркерам. Я провяжу самостоятельно до маркеров и покажу вам следующий этап работы. Ну вот, мысик готов. 12 петель по-прежнему остались у меня, и я только продвигалась наверх к маркерам. Теперь я буду вязать язычок. Для язычка мне нужно добавить еще 2 петли. Я сделаю это с этой стороны, одну петлю добавлю, с другой стороны добавлю 1 петлю. Это значит, из первой петли я вывяжу 2 петли, 3, 13 и 14. Итак, язычок будет состоять из 14 петель. Ширина будет 14 петель, высота будет от начала вязания мыса 24 ряда в высоту. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 рядов уже связано и осталось 11 рядов. Язычок у меня ровненький. Я провяжу самостоятельно язычок и обвяжу его со всех сторон. Это делается очень просто, поэтому я сделаю это самостоятельно и покажу вам следующий этап работы. Передняя часть пинетки готова. Смотрите, как красиво выглядит. Ровные края. Теперь приступаю к задней части пинетки. Сверну вот так вот язычок вовнутрь, чтобы он мне не мешал. Когда мы вязали переднюю часть пинетки, вот тут вот впереди бортик. Так вот, от бортика я возьму 4 петли. 1, 2, 3, 4. Это будет у меня первая петля считаться, так как я вяжу в эту сторону. Но буду я начинать не с первой, а со второй. Значит, я буду отсчитывать 3 петли. 1, 2, 3. Вот эта половинка петли будет у нас служить запахом. Вот видите, с какой части я начала, с какой петли. Первая петля закрепляю. И из этой же петли буду вязать столбиками без накида. 1, 2 и 3. Теперь я вышла на полные петли, которые состоят из 2 частей. Одновременно ввязываю хвостики вязания. Так мне нужно провязать весь этот ряд и захватить с этой стороны точно так же 3 полупетли. 1, 2, 3. Я провяжу этот ряд до конца и покажу вам следующий ряд. Я провязала первый ряд и обязательно смотрю, чтобы последняя петля совпадала параллельно с первой. Это важно.
петля подъема, разворачиваю вязание и в каждом втором или в изнаночном, как вам удобно, я буду пропускать с каждой стороны петли, чтобы у меня были скосы на боковинках. Первую петлю просто пропускаю и начинаю вязать со второй петли. Пока это незаметно, это второй ряд. Кажется, что прямо, но на самом деле будет скос. Подходя вот к краю или к последним петлям, я буду предпоследнюю петлю пропускать, последнюю провязывать. Я провяжу этот ряд, второй ряд самостоятельно и покажу третий ряд. Я провязала 2 ряда и приступила к третьему ряду. В третьем ряду на пятке я буду убавлять 1 петлю для того, чтобы немножко закруглить пяточку. Вот я начала уже, ищу условную середину, примерно намечаю, где это, пропускаю петлю, как на боковинках, и вяжу дальше. Вот так. Пяточка будет закругленная немножечко. Ее практически незаметно, но тем не менее это позволит пяточке удержаться в ботиночке. Если вы вяжете свободно и вот эта часть у вас получается больше, можно на пятке убавить 2 петли. Итак, третий ряд. Половина ряда уже связана. Мне нужно высоту связать 8 рядов. В каждом изнаночном ряду не забывать с каждой стороны убавлять петли для того, чтобы были скосики. Я провяжу 8 рядов самостоятельно и покажу вам следующий этап работы. Я провязала 8 рядов в высоту. Вот посмотрите, скосики у меня. И чтобы они были ровными, так как я буду уже формировать петельки, я сначала обвяжу полностью верхнюю часть пинетки, но уже другими нитками, вот контрастными. Так как я буду обвязывать контрастными нитками, буду очень аккуратненько, чтобы вот эти стежочки были одинаковые, чтобы они гармонировали. Теперь в работу входит самая первая петля. Сначала обвяжу аккуратненько. Полностью весь верх пинетки обвяжу, боковинки и верх. Одновременно ввязываю хвостики. И в самую верхнюю петлю, для того, чтобы не стягивала, я из самой верхней петли вывяжу 2 раза. Так мне нужно обвязать до конца. Я довяжу до последней петли и покажу вам следующий ряд. Итак, я провязала последнюю петлю, сделала ее немножко большой. Нить остается с лицевой стороны. Разворачиваю вязание на изнаночную сторону и подбираю вот теперь уже последнюю петлю. С этой стороны мы начали вязать. Теперь мне нужно забрать петлю с другой стороны. Немножко подтягиваю петельку и провязываю вместе. Закрепляю и буду уже формировать петельки. 2 раза столбик без накида, 2 воздушные петли, петлю пропускаю, интервалы между петельками 2 петли, 2 воздушные петли, петлю пропускаю, интервал между петельками 2 столбика без накида, 2 воздушные петли и выхожу на вершину. Также обвяжу вверх пинетки и с другой стороны сформирую также петельки. У меня на боковинке должно быть 9 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вот из этих 9 петелек я сформирую 3. 1, 2 и 3. Я провяжу это самостоятельно. Точно так же оставлю немножко вытянутую нить и покажу вам следующий этап работы. Петельки сформированы, теперь их нужно укрепить, потому что они очень рыхлые, это только воздушные петли, и при более-менее сильном натяжении они могут порваться. Я также вытянула петельку, нить завожу с изнаночной стороны, и вот это первая петля, которую мы уже использовали. Подхватываю мою петельку и провязываю вместе. Здесь уже я закреплять не буду. Я буду сразу вязать. У меня было 2 первых петли столбик без накида. Арочку воздушные петли. 2 столбика без накида. И так далее. Промежутки между петельками. 2 столбика без накида. И так до конца. Всего лишь обвязать.
Вот они, петли укрепленные. Можно легко натягивать эти петельки. Можно вставить люверсы, если они у вас есть. Я провяжу до конца. Это будет последний третий ряд. Отрежу нить, закрою, спрячу ее, закреплю. И покажу вам следующий этап работы. Ну вот, 3 ряда я провязала. Сформировала петельки с двух сторон, конечно же. Но мне теперь нужно укрепить край пинетки. Сделаю я это вновь нежно-розовой ниткой. Вязать я буду вновь крючком номер 2. Вот самая первая петля. Петли будут средние, не затянутые и не очень свободные. И сразу начинаю обвязывать край пинетки. Буду это я делать за полную петлю, за 2 доли. Этот последний заключительный кант играет двойную роль. Играет роль красоты и очень важную роль укрепления верхнего канта, чтобы он не растягивался. С внешней стороны образовываются стежочки, с внутренней стороны соединительные петли. Они, естественно, дают толщину. Край пинетки утолщается вдвое. Это тоже очень хорошо. Я провяжу это до конца, отрежу нить, спрячу их, укреплю и покажу вам, как я соединяю 2 подошвы. Пинетка практически готова, осталась только подошва. Это последняя заключительная работа и плюс шнурок. На моем канале вы можете посмотреть вязание такого шнурка. У меня 2 вида. Это полый шнурок, он кругленький. Есть плоский. Вы можете выбрать сами. Возвращаюсь опять к крючку 2,25, потому что петли должны быть очень свободны, чтобы не стягивать край пинетки. Для этого беру вторую подошву. Она у меня вот такого симпатичного розового цвета. И буду вот таким образом привязывать. Вот у нас есть вот 2 точки. Вот это и вот это. Я, естественно, начинаю с пятки. Мне так удобней. Ничего не мешает. Ввожу крючок. И ищу ту же самую точку на другой подошве. Прикладываю вместе. Прижимаю плотно пальцами. Вынимаю крючок. И намечаю петли. Буду я брать 2 подошвы за 2 полные петли. Обвязывать я буду светло-розовой нитью, соединительными петлями по лицевой стороне. Аккуратненько, не торопясь и свободно. Стараюсь забрать только 2 полные петли от одной подошвы и от другой подошвы. Получается вот такой подъемчик. Подошва, естественно, становится шире за счет 2 подошв. С внешней стороны получаются вот такие стежочки. Внешней стороны самого ботиночка у меня соединительные петли, поэтому здесь фактически они не видны, так как они под цвет. Я провяжу примерно вот до закругления и покажу, как я вставляю фетровую стелечку. Ну вот, я до закругления все это сделала, оставила зазор. И теперь пришло время вставить фетровую стельку. Очень важно ее заправить правильно. И буду аккуратненько продолжать обвязывать 2 стелечки. Потихоньку стелька будет становиться на место. Она будет потихонечку прятаться. Можно подтянуть. И она будет потихонечку усаживаться между подошвами. Я это сделаю самостоятельно до конца. И покажу вам, как я заправляю вот эти хвостики вовнутрь. Ну вот, я провязала до конца. Вот, посмотрите, как выглядит подошва. У меня 2 хвостика. Первый хвостик, который я отрезала только что, когда провязала до конца. Этот, когда мы начинали свой путь. Чтобы красиво выглядело, я формирую полноценную петлю. Потом возвращаюсь назад, чтобы образовалась петелечка, чтобы они все петли были одинаковые. Вот у меня 2 хвостика. Теперь я разворачиваю пинетку таким образом, чтобы мне видеть внутреннюю сторону. Можно загнуть вот так вот, как я это сделала. Теперь буду искать вот эту точку, из которой мне надо вывести вовнутрь мои хвостики. Расправляю аккуратненько. Так как я тянула сильно, мне надо, чтобы стежочки все были равномерные, не затянутые. Я вот их расправлю, эти все стежочки, к своим хвостикам. Связываю их вместе, но не затягиваю, чтобы петельки были одинаковые по размеру, стежочки. Беру крючок большего размера и прячу эти хвостики вовнутрь, между подошвами. Отрезаю хвостики, остатки. Шнурок у меня есть.
Мастерицы, у которых есть люверсы, можно вставить люверсы. Делаю 2 хвостика одинаковых. Я вставлю до конца шнурок и покажу вам готовую пару. Ну вот, посмотрите, пара готова. Я расправила свою пинетку, привела ее немножко в форму, чтобы она соответствовала второй. И вот, посмотрите, что у меня получилось. Вяжите в удовольствие, радуйте себя, радуйте своих знакомых, радуйте своих деток, внуков. Будьте здоровы, до следующих встреч, до свидания.